Сергей Беляков. Гумилев, сын Гумилева. Биография Льва Гумилева. Москва. Астрель, 2012 год. Дорогие друзья, эта аудиокнига выложена в свободном доступе в рамках проекта «Нигде не купишь» Клуба любителей аудиокниг. Желаем вам приятного прослушивания. Содержание. Вместо предисловия. Часть первая. Гнездо на ветру. В Петрограде. Бежецк. Воспитание дофина. 3 школы и университет в Березовой аллее. Фонтанный дом. Пунин. Часть вторая. Первый бастион. Хамар-Дабан. Таджикистан. В Москве. Уж сколько раз твердил нам Энгельс. Старая профессура. Студенты. Дворяне и бомбы. Друзья Гумилева. Арест 1935. К счастливому 37-му. Мой предок был татарин косоглазый. Молодой востоковед. Дар слов. Часть третья. Большой террор и арест 1938-го. Второе следствие. Первый срок. Первый лагерь. Спасите советского историка. Пассионарность и пассионария. Шпенглер и Гумилев. Шопенгауэр и комариные песни. Я был один под вечной вьюгой. Глазами барона Мюнхгаузена. Писатель Гумилев. Новое средневековье. Город женщин. Часть четвертая. Бритва и страшный суд. Веселый солдат. 2 военные загадки. Европа надоела до чертиков. Часть пятая. Возвращение в Ленинград. Осьминог. Защита диссертации. Двойник Гумилева. Гумилев и его дамы. Удивительнейшая из птиц. Часть шестая. Арест 1949. Старичок-профессор. Камышовый лагерь. Плоды просвещения. История Срединной Азии. Всемирная история. На лютне струна. Этнографический заповедник. Почтовый роман. Эмма. Конфуцианские письма. Неконфуцианские письма. На пути к замку. Часть 7. Не встреча. Бессмысленно и беспощадно. Версия Гумилева. Версия Ахматовой. Плодоносящая смоковница. Часть 8. В цветном мире. Советское востоковедение. Савицкий. Хунну. Кто виноват? Докторская диссертация. Навоз на заднем дворе или гению все дозволено. Академический бестселлер. Часть 9. Страшная тайна Восточной Европы. Друг бесценный. Открытие Хазарии. Подводная археология. Итиль и Семендер. Время назад. Почему Гумилев не попал в анналы? Часть 10. Пунические войны. Завещание Ахматовой. Какое злодейство! Часть 11. Троян как уч-ыдук. Глава номер 13. Перфектологический роман. Повседневная жизнь советского ученого. Старший научный сотрудник. Несоветский человек. Часть 12. Что такое этнос? Этнос как система. Этногенез. Фазы этногенеза. Пассионарии, гармоничные люди, субпассионарии.
Пассионарность в этногенезе. Пассионарность и естествознание. Между зубром и львом. Возмутитель спокойствия. Надвое рассеките признающих два естества. Ландшафт и этнос. Трамвайный анекдот и академический институт. Часть 13. Самая страшная книга Гумилева. Химера на Хуанхэ. Мультикультурная химера. Распался железный обруч. Часть 14. Комплементарность. Серебряные часы и Аркольский мост. Вторая докторская. Скандал в музее этнографии. Универсальное оружие. Часть 15. Этногенез и биосфера. Православный еретик. Гумилев и демоны. Лучший друг сатаны. Антисистема. Гумилев, Филонов и Заболоцкий. Лекции Гумилева. Начало популярности. Часть 16. Новая квартира без старых друзей. Верный ученик. Малый двор. Мера всему четвертинка. Часть 17. Марксистская мысль. Русская партия. Зигзаг истории. Гумилев и евреи. Часть 18. Миролюбивые завоеватели. Как убивают гостей. Великий кавалерийский рейд. Память. Писатель против сочинителя. Татаро-монгольская ига. Нечто полосатое. Черная легенда и светлый миф или ненаучная фантастика. Арслан Бей. Часть 19. Глухие годы. Бармалей. Две теории или несколько слов о плагиате. О пользе чтения. Смерть с газетой в руках. Из-под глыб. Между юбилеями. Высокий покровитель. Время Гумилева. Часть 20. От Руси до России. Евразийство. Гумилев и евразийцы. Змей Тугарин. Евразийское братство. Бой после победы. Гибель империи. Российский суперэтнос и Средняя Азия. Монархист и демократ. Невзоров. Часть 21. Прощание с Петербургом. Гумилев и животные. Последние дни. Часть 22. Без наследников. А где же наука? Дугин и Гумилев или фальшивый наследник? Нищета философии. Комедия ошибок. Историки и Гумилев. Гумилев и Запад. Конец содержания. Выражаю сердечную благодарность всем, кто помогал мне в работе над этой книгой. Прежде всего назову Гелиана Михайловича Прохорова, первого ученика Льва Николаевича, и Марину Георгиевну Козыреву, создателя и хранителя музея-квартиры Гумилева. Без материалов, собранных и опубликованных ими, эта книга многое бы потеряла. Выражаю свою признательность Нине Ивановне Поповой, директору музея Анны Ахматовой, и сотрудникам Ирине Геннадьевне Ивановой и Марии Борисовне Правдиной, предоставившим в мое распоряжение уникальные материалы из архива ученого. Большое спасибо поэту и математику Владимиру Губайловскому и биологу Елене Наймарк за научные консультации. От души благодарю Ольгу Геннадьевну Новикову, хотя и понимаю, что эта книга не понравится ни ей, ни многим ученикам и последователям Льва Гумилева. Вместо предисловия. Сохранившиеся фотографии Льва Гумилева озадачивают. Кажется, что иногда вместо него фотографировались совсем другие люди.
Мемуарные свидетельства не объясняют, не рассеивают этого странного впечатления. Лёва так похож на Колю, что люди пугаются. Моих черт в нем почти нет, не раз говорила Ахматова. С ней соглашалась Лидия Чуковская, несколько дополняя портрет молодого льва. В последний раз я видела Леву, если не ошибаюсь, в 1932 году. Это был юноша лет 17-19, некрасивый, неловкий, застенчивый, взглядом сильно напоминающий отца. «Как вы похожи на отца!» С этих слов началось лагерное знакомство физика Сергея Штейна, будущего писателя-фантаста Сергея Снегова и Льва Гумилева. Гумилеву-младшему вообще очень льстило, если другие находили в нем сходство с отцом. На фотографиях 1926-27 годов, сделанных Пуниным, подросток Лев и в самом деле очень похож на Николая Степановича. На студенческой фотографии 1934-го его сразу не узнать. Аккуратно одетый и хорошо причесанный молодой человек с почти детским лицом. Повзрослевший Левушка-Гумилевушка с фотографии 1915 года. Чистый, неиспорченный мальчик. Эмма Герштейн назвала лицо Гумилева детским. Значит, фотограф в 1934 году не исказил его облика. В 1936-м Руфь Зернова, студентка филфака ЛГУ, описывала Гумилева как светловолосого молодого человека с аккуратным бледным лицом. Монгольская аспирантка Ачирын Намсрайжав запомнила его молодым, красивым сероглазым юношей. Домашний мальчик, воспитанный бабушкой-дворянкой, в сталинском Советском Союзе выжить не мог. Он должен был исчезнуть. И он исчез. Зимой 1987 года в ленинградскую квартиру доктора исторических наук Гумилева пришел корреспондент казанского журнала «Чаян» Гафазль Халилулов. На звонок дверь открыл сам Лев Николаевич, человек среднего роста, крепкий, с лицом и телом старого гладиатора. К сожалению, многие фотографии не сохранились, а в мемуарах пробелы. Сейчас уже не восстановить утраченные звенья, ведь все, кто знал Льва Гумилева в молодости, давно ушли из жизни. Передо мной фотография, сделанная осенью 1944 года для военкомата в Туруханске. Это совсем другой человек, ироничный и грустный, не только постаревший, это понятно, он уже пережил тюрьму и лагерь, а именно другой. Криминалист, сопоставляя фотографии 1934 и 1944, и тот верно бы запутался и приписал их разным людям. Новая черта, горбинка на носу, сразу сделала Льва похожим на мать. Гумилев после войны рассказывал всем знакомым, будто горбинка — что-то вроде фронтового ранения. Во время немецкого минометного обстрела разнесло какую-то дощатую постройку, отлетевшей доской ему и перебило нос. О фронтовом ранении дружно сообщают все знакомые Гумилева, но, судя по фотографии, нос ему перебили не на войне, а в лагере. В Норильске или еще раньше, в Белбалтлаге, а еще, вероятнее, в кабинете следователя. Лев Николаевич обладал очень выразительным красивым лицом, крупными серыми глазами, в небольшой степени раскосыми, носом с очень небольшой горбинкой, красивой формой рта, вспоминала Елена Херувимова, Викторчик, работавшая с Гумилевым в экспедиции на Хантайском озере в 1943 году. После войны Гумилев еще несколько раз поменяет свою внешность. С фотографии декабря 1949 года
из следственного дела, на нас глядит довольно молодое лицо кавказской национальности, бритоголовый абрек. 2 года спустя, фото из лагеря под Карагандой, Гумилев напоминает старика-узбека или казаха. За этими чужими, как будто не похожими на Гумилева лицами, потерянные годы тюрем и лагерей, вынужденное, не по его воле, отступление от избранного пути. Несколько раз он пытался переломить судьбу. И в 1944-м, когда из тылового Туруханска ушел добровольцем на фронт, и в 1948-м, когда, вопреки обстоятельствам, все-таки защитил диссертацию, и в 1953-56-м, в лагерные еще годы, когда нашел в себе силы вернуться в науку. Николая Гумилева невозможно представить старым. Лев Гумилев, старея, терял сходство с оставшимся навеки молодым отцом. Зато все отчетливее в его облике проступали ахматовские черты. Впервые на сходство матери и сына обратил внимание художник Александр Осмеркин еще зимой 1938 года. У него капризная линия рта, как у Анны Андреевны. В конце 50-х его сходство с матерью замечали все. Свидетельство Казакевич, сотрудница библиотеки Государственного Эрмитажа, вторая половина 1950-х. Сходство Льва Николаевича с матерью было несомненным, но он был лишен ее величавости. Свидетельство Зелинского, участника Астраханской археологической экспедиции, август или начало сентября 1959-го. Внешность менее всего вязалась с легендарным образом Николая Гумилева, среднего роста, может быть, даже ниже среднего, плотного телосложения, с горбатым ахматовским носом, с покатой сутулой спиной. Он сидит против меня и непрерывно курит. Из дневниковых записей Георгия Васильевича Глекина, биолога-биофизика. 1 октября 1959. Вчера был у Анны Андреевны. Познакомился с Львом Николаевичем. Очень странно, когда, пожимая вам руку, говорят «Гумилев». Он невысокого роста, с приветливыми, но очень грустными глазами. Чертами лица скорее напоминает мать. Из мемуаров Аллы Демидовой. Лев Николаевич Гумилев — абсолютная Ахматова. Он к старости очень стал на нее похож. Гумилев в старости напоминал Анну Андреевну не только внешностью, но и голосом. У него был почти такой же тембр, что и у матери. Все, кто слушал записи Ахматовой и смотрел видеолекции Гумилева, со мной наверняка согласятся. Последние 30 лет жизни Гумилева фотографировали часто. На всех фотографиях сходство с Ахматовой очевидно. Только вот оно совсем не радовало Льва Николаевича. Часть 1. Гнездо на ветру. Это был долгожданный ребенок. Брак старшего сына Дмитрия, к огорчению Анны Ивановны Гумилевой, оказался бездетным. К осени 1912 года в семье младшего, Николая, ждали наследника. Почему-то все были уверены, что родится мальчик. Николай Степанович, узнав о беременности жены, повез ее в Италию от сырой весны, от пронизывающих балтийских ветров. Итальянское солнце казалось панацеей от телесных и душевных недугов. Об этой поездке сведений почти не сохранилось, только маршрут — Генуя, Пиза, Флоренция. Из Флоренции Николай Степанович один отправился в Рим и Сиену, потом вернулся, и они с Анной посетили Болонью, Падую, Венецию. Вопреки надеждам, итальянское солнце холодноватых отношений между супругами не согрело. Помолись о нищей, о потерянной, о моей живой душе. Ты,
в своих путях всегда уверенный. Под этими строчками Ахматовой дата 1912, май, Флоренция. В эти же майские дни появились стихи Ахматовой, необъяснимые, поразительные своим трагическим диссонансом с реальностью, казалось бы, вполне благополучной. Тихий дом мой пуст и неприветлив. Он на лес глядит одним окном. В нем кого-то вынули из петли и бранили мертвого потом. Был он грустен или тайно весел, только смерть — большое торжество. На истертом красном плюше кресел изредка мелькает тень его. И пророча близкое ненастье низко-низко стелется дымок. Мне не страшно, я ношу на счастье темно-синий шелковый шнурок. Что это? Просто литературный сюжет? Но откуда эти мрачные видения? Может быть, предчувствие будущей трагической судьбы? Век войн и революций уже надвигался, и мирной жизни было отмерено всего 2 года. В Россию возвращались через Вену, Краков и Киев. В Киеве Анна Андреевна осталась погостить у матери. Потом отправилась в Литки, Подольская губерния, имение своей кузины. Николай Степанович поехал в Петербург, затем в Москву по литературным делам. Но в начале июня он был уже у матери, в Слепневе, откуда писал жене: «Мама нашила кучу маленьких рубашечек, пеленок». Вторую половину июля и начало августа Николай и Анна провели в Слепневе. Тогда за Ахматовой внимательно наблюдала 12-летняя Елена, внучатая племянница Анны Ивановны Гумилевой. По ее воспоминаниям, Ахматова была укутана в шаль и ходила тихими шагами со своей очень симпатичной бульдожкой Молли. Держалась она очень уединенно. Анна своих привычек не меняла. Вставала поздно. Строгому распорядку Слепневского дома не следовало. Но все относились к ней доброжелательно, оберегали, в буквальном смысле на руках носили. Ей трудно было подниматься по крутой лестнице, и Анна Ивановна поручила Коле маленькому, если Коли большого рядом не будет, носить Анну вверх и вниз на руках. Коля маленький, племянник Николая Степановича, был тогда рослым и сильным юношей. Не пройдет и года, как оба Николая отправятся в Абиссинию. Даже слепневские крестьяне стали не только свидетелями, но и участниками больших ожиданий в господском доме. На сельском сходе им обещали простить долги, если родится наследник. Забегая вперед, скажем, что Анна Ивановна Гумилева обещание сдержала. Мальчик увидел свет 18 сентября, 1 октября по новому стилю 1912 года в родильном приюте императрицы Александры Федоровны на 18-й линии Васильевского острова. Через несколько дней ребенка перевезли в Царское село, в дом Гумилевых на Малой, 63. В семье был праздник, пили шампанское за счастливое событие. Ребенка крестили в Екатерининском соборе Царского села 7 октября по старому стилю. Ему дали имя Лев. Жена Дмитрия Гумилева, тоже Анна Андреевна, в девичестве Фрейганг, утверждала, что ребенок с первого дня был всецело предоставлен бабушке, она его выходила, вырастила и воспитала. Все-таки не с первого дня, а постепенно, естественно, с молчаливого согласия родителей. Тут стоит внимательно прочитать воспоминания Валерии Сергеевны Срезневской, подруги Ахматовой с гимназических лет, когда они были еще Аней Горенко и Валей Тюльпановой. Считается, что мемуары отредактированы самой Ахматовой, если не написаны под ее диктовку. Во всяком случае, это версия Ахматовой, и она кажется убедительной. Из воспоминаний Срезневской.
Рождение сына очень связало Анну Ахматову. Она первое время сама кормила сына и прочно обосновалась в Царском. Но понемногу Аня освобождалась от роли матери в том понимании, которое сопряжено с уходом и заботами о ребенке. Там были бабушка и няня. Так было принято среди женщин их круга. Кроме того, Анна уже тогда была Ахматовой. В марте 1912 года вышел сборник ее стихов «Вечер» и принес ей известность. Ахматова прислушивалась к себе, к своему дару и очень быстро вернулась к жизни литературной богемы Петербурга. Возможно, Ахматова стала матерью слишком рано, в 23 года. Она не захотела менять привычный образ жизни. Из биографической прозы Анны Ахматовой. «Смешили мы», Ахматова и Осип Мандельштам, примечание автора, друг друга так, что падали на поющий всеми пружинами диван на Тучке. Комната Гумилева в Петербурге, в Тучковом переулке, 17, квартира 29. И хохотали так до обморочного состояния, как кондитерские девушки в «Улиссе» Джойса. Позднее, в 20-е годы, Ахматова будет забавлять маленькую еще Иру Пунину, звонить ей от имени собаки Тапа и лаять. Ира сначала не сомневалась, что звонил именно Тап. В 30-е Анна Андреевна много занималась с соседскими детьми, Валей и Вовой, Шакаликом. В 40-е стала нянчиться с Аней Каминской. Но эти дети росли рядом, а Лёва почти всегда оказывался далеко. Николай Степанович тоже был доволен, вспоминает Срезневская, что его сын растет под крылом, где ему самому было так хорошо и тепло. Так будет и дальше. Забегая вперед, приведем фрагменты писем Ахматовой к Николаю Гумилеву лета 1914 года. Еще не началась война. «Милый Коля, 10-го я приехала в Слепнево. Нашла Левушку здоровым, веселым и очень ласковым. В июльской книге «Нового слова» меня очень мило похвалил Есинский. Соседей стараюсь не видеть, очень они пресные. Целую, твоя Аня». К письму приложены стихи «Моей наследницею полноправной будь» и «Целый год ты со мной не разлучен». 13 июля 1914 года. Целые дни лежу у себя на диване, изредка читаю, но чаще пишу стихи. Думаю, что нам будет очень трудно с деньгами осенью. Хорошо, если с чёток что-нибудь получим. С недобрым чувством жду июльскую русскую мысль. Вероятнее всего, там свершат надо мною страшную казнь. Валера, будь здоров, милый. Целую. Твоя Анна. Левушка здоров и все умеет говорить. К письму приложено стихотворение «Подошла я к сосновому лесу», 17 июля 1914 года. Перед нами письма поэта. Обращается Ахматова тоже к поэту, а не к отцу своего ребенка. Роль бабушки в жизни Левы так велика, что необходимо сделать небольшое отступление. В год рождения Левы Анне Ивановне Гумилевой исполнилось 58 лет. Она была хороша собой, пишет Чернова, внучатая племянница Гумилевой, высокого роста, худощавая, с красивым овалом лица, правильными чертами и большими добрыми глазами. Анна происходила из мелкопоместных дворян Львовых. Лев Гумилев в конце жизни утверждал, Гумилевы, каста военных, были священники, но в основном военные, морские и сухопутные офицеры и разведчики. На самом деле его слова относились скорее к семье Львовых. Степан Яковлевич Гумилев, дед Льва Николаевича, был военным в первом поколении. Анна Львова провела детство, юность и молодость
до замужества в Слепневе, Тверская губерния, родовом имении Львовых. В семье была младшей, рано потеряла родителей. Ей было 8 лет, когда умер отец, а через 3 года умерла мать. Образование получила домашнее, с гувернанткой. Очень любила родной дом, кабинет отца, где на стенах висели географические карты, а в шкафу стояли книги с описаниями военных кораблей и морских сражений. Библиотека в доме была замечательная, собиралась несколькими поколениями Львовых. Анна много читала, больше всего русские и французские романы. Французским языком владела свободно, любила гулять по Слепневскому парку и окрестностям усадьбы. Возможно, на ее характер, спокойный и уравновешенный, неизменную доброжелательность повлияла окружающая природа. Повзрослевший внук Анны Ивановны, Лев Гумилев, установит связь между психологическим состоянием человека и ландшафтом. Он же отметит умиротворяющий характер природы Тверского края. Этот якобы скучный ландшафт очень приятный и необременительный. Эти луга, покрытые цветами, васильки-воржи, незабудки у водоемов, желтые купальницы. Они некрасивые цветы, но они очень идут к этому ландшафту. Они незаметны, и они освобождают человеческую душу. Брак Анны Львовой и Степана Яковлевича Гумилева мемуаристы называют неравным. 22-летняя потомственная дворянка и 40-летний корабельный врач, сын сельского дьячка, вдовец с дочерью 7 лет. Между тем Анна Львова послушала совета своего старшего брата. Лев Иванович познакомил ее с Гумилевым и приняла решение, о котором никогда не жалела. Этот тип женщины любим русской литературой. Пушкинская Татьяна, тургеневские девушки. Анна никогда не тяготилась сельским уединением, не любила праздности, была лишена кокетства. Она сочувствовала семейному горю Степана Яковлевича, жалела его осиротевшую дочь. С желания помочь и сострадания началась любовь. Анна Ивановна легко вошла в роль хозяйки дома. Степан Яковлевич надолго уходил в плавание, после отставки часто и тяжело болел. Так получилось, что дом держался на ней. Все, кто знал Анну Ивановну, называли ее властной и умной. Она умела разбираться в людях. Казалось бы, ей, воспитанной в патриархальных традициях, невозможно принять характер и образ жизни Ахматовой. Между тем, Ахматову не приняли как раз ее ровесницы. Довольно неприязненно пишет об Ахматовой А.А. Гумилева, Фрейганг. В дом влилось много чуждого элемента. Как успела дворянка за несколько лет усвоить советскую фразеологию? Ей вторит соседка Гумилевых, Вера Андреевна Неведомская. В семье мужа она чужая. Анна Ивановна, несмотря на разницу в возрасте и воспитании, приняла Ахматову как родную дочь. Между ними всю жизнь сохранялись родственные сердечные отношения. Из писем Анны Гумилевой к Анне Ахматовой: «Анечка, дорогая моя, я рада, что ты поправилась, моя родная. Голубчик, горячо любящая тебя мама». Из писем Анны Ахматовой к Анне Гумилевой: «Дорогая мама, эти деньги исключительно для того, чтобы ты наняла человека для работы по дому и сама больше ни с чем не возилась. Дорогая мамочка, не надо ли прислать чего-нибудь в посылке? Муки, сахара, чая, мыла, может быть, какое-нибудь лекарство Левушке? Твоя Аня». Наконец, слово самому Льву Гумилеву. Бабушка была ангелом доброты и доверчивости, и маму очень любила. Первые шаги маленького Левы связаны с царскосельским домом Гумилевых. Анна Ивановна купила его летом 1911 года. Дом был деревянный, двухэтажный, с небольшим палисадником. Снаружи такой же, как и большинство царско-сельских особняков.
2 этажа, обсыпающаяся штукатурка, дикий виноград на стене. Но внутри тепло, просторно, удобно. Старый паркет поскрипывает, в стеклянной столовой розовеют большие кусты азалий, печи жарко натоплены, библиотека в широких диванах, книжные полки до потолка. Комнат много, какие-то все кабинетики с горой мягких подушек, неярко освещенные, пахнущие невыветриваемым запахом книг, старых стен, духов, пыли. Тишину вдруг прорезывает пронзительный крик. Это горбоносый какаду злится в своей клетке, тот самый. А теперь я игрушечной стала, как мой розовый друг какаду. Розовый друг хлопает крыльями и злится, вспоминал поэт Георгий Иванов. На 1 этаже были комнаты Николая Степановича и Ахматовой, Дмитрия и его жены, а также гостиная, столовая и библиотека. На 2 этаже жили Анна Ивановна, Александра Степановна Сверчкова, дочь Степана Яковлевича Гумилева от первого брака, с детьми Николаем и Марией. Здесь же на 2 этаже устроили детскую для Левы и его няни. Из воспоминаний А. Гумилевой, Фрейганг. Коля был нежным и заботливым отцом. Всегда, придя домой, он прежде всего поднимался наверх, в детскую, и возился с младенцем. А вот Лев Николаевич в поздних интервью с сожалением утверждал, что своих родителей в детстве почти не видел. В этом нет противоречия. Если Николай Степанович бывал дома, он охотно играл с ребенком. Ему даже не надо было делать над собой усилия, как многим взрослым. Временами он чувствовал себя ребенком. В 1919-21 годах со своими студийцами, молодыми поэтами, с удовольствием играл в жмурки. Когда Лева немного подрастет, они будут играть в войну, в индейцев, в путешественников. Только вот свободного времени у Николая Степановича было немного. Осенью 1912 года он возобновил занятия в университете. Чтобы не ездить каждый день в Петербург из Царского Села, снял комнату в Тучковом переулке на Васильевском острове. Николай Степанович и Ахматова обычно не пропускали интересных вечеров в «Бродячей собаке», где собиралась литературная богема Петербурга. Только за последние 3 месяца 1912 года состоялось около 10 заседаний цеха поэтов. Иногда они проходили в доме Гумилевых. Случалось, 1,5-годовалый Лева, убежав от няни, неожиданно появлялся перед поэтами. В фольклор царскосельских поэтов Ахматова и Лева вошли под именами Гумильвица и Гумильвенок. Весной 1913 года Николай Степанович с племянником отправились в Абиссинию. На пути в Африку из Одессы Гумилев писал Ахматовой 9 апреля 1913 года. «Целуй от меня львеца». Забавно, я первый раз пишу его имя. И учи его говорить «папа». Из письма Николая Гумилева Анне Ахматовой 25 апреля 1913 года. «Леве скажи, у него будет свой негритенок, пусть радуется». Насчет негритенка Николай Степанович, конечно, пошутил, но привез живого попугая, светло-серого, с розовой грудкой. Первый этаж дома Гумилевых украшали шкуры леопардов, африканские браслеты, картины абиссинских художников. Особенно сильное впечатление на гостей производило чучело пантеры в нише между столовой и гостиной. Из воспоминаний Гумилевой Фрейганг. Было совсем темно, только яркая луна освещала стоящую черную пантеру. Меня поразил этот зверь с желтыми зрачками. Первый момент я подумала, что она живая. Коля был бы способен и живую пантеру привести. Лева рос среди этих необычных предметов. Рассказы отца об Африке, картины, шкуры, экзотические птицы развивали и без того богатое от природы воображение.
На сохранившейся фотографии маленький Лёва сидит на леопардовой шкуре среди игрушечных зверей. Оказавшись за пределами дома, Лёва увидел тот же мир, что и маленькая Аня Горенко 20 лет назад. Мои первые воспоминания царско-сельские. Зеленое, сырое великолепие парков. Нянька возила Левушку на санках, а городовой грозил пальцем и говорил: «Плакать нельзя». На прогулке в парке он однажды увидел царевича на сером ослике. Запись секретаря Ахматовой Павла Лукницкого. Может быть, все-таки на пони? В Царском Селе Гумилевы жили с сентября по май. На лето семья уезжала в родовое имение Львовых Слепнева, а дом на малость давали дачникам, чтобы окупить его содержание и ремонт. После смерти Льва Ивановича Львова в 1908 году имение перешло к его сестрам Варваре, Агате и Анне. Агата умерла в 1910-м. Варвара Ивановна была очень немолода. Настоящей хозяйкой Слепнева стала Анна Ивановна. Из автобиографии Анны Ахматовой. Каждое лето я проводила в бывшей Тверской губернии в 15 верстах от Бежецка. Это не живописное место. Распаханные ровными квадратами на холмистой местности поля, мельницы, трясины, осушенные болота, воротца, хлеба. Воротца — характерная примета тверских селений и усадеб. Они играли роль не защитную, а скорее декоративную. На звук колокольчика прибегали деревенские ребятишки и открывали воротца, за что господа одаривали их конфетами и пряниками. Это превратилось в своеобразный ритуал. В целом же устройство усадьбы и быт Слепнева типично для мелкопоместного дворянства. Этот образ жизни хорошо известен читателям Тургенева и Бунина. Дома косые, двухэтажные, и тут же Рига, скотный двор, где у корыта гуси важные ведут немолчный разговор. В садах настурции и розаны, в прудах зацветших караси, усадьбы старые разбросаны по всей таинственной Руси. Николай Гумилев «Старые усадьбы». Дом Гумилевых в Слепневе был одноэтажным, с крестообразным мезонином. С террасы можно было спуститься в цветник и дальше в парк, где росли акации, липы и одинокий старый дуб, который сохранился и в наши дни. Усадьбу разделял почтовый тракт. По одну сторону дом, по другую фруктовый сад и огород. В Слепневе сохранялись патриархальные традиции. Когда вся семья собиралась к столу, ждали Варвару Ивановну, самого старого человека в доме. Она чем-то напоминала Екатерину II и очень любила, когда это сходство замечали. Пока Варвара Ивановна не сделает особый знак рукой, за стол никто не садится. Анна Андреевна называла эти традиции китайской церемонией и XVIII веком, вспоминает родственница Гумилевых Чернова. Летом в хорошую погоду стол накрывали прямо перед домом. Собиралось человек 10, а то и 15, сестры Львовы, их дети и внуки, Гумилевы, Лампе, Кузьмины-Караваевы, Оболенские. За столом младшие, не только внуки, но и дети сестер, Николай и Дмитрий, разговора не начинали, а только отвечали на вопросы старших. Если Ахматова относилась к патриархальным обычаям дома иронично, то Николаю Степановичу они скорее нравились. Особенно он любил церковные праздники и старался всегда провести их с семьей. На Пасху вся семья шла в Царскосельскую дворцовую церковь. В Тверском крае сохранялись старорусские православные традиции. На Петров день монахи из Николаевской Теребенской пустыни привозили чудотворную икону Николая Мерликийского. Ее отправляли в Бежецк по реке Малоге на украшенной по такому случаю лодке.
По преданию, икона еще с XV века берегла город от моровой язвы. Порою крестный ход и пение звонят во все колокола, бегут, то, значит, по течению в село икона приплыла. Лев Гумилев усвоит православную веру еще в раннем детстве, религия станет для него частью жизни, необходимым элементом бытия. Он сохранит веру во времена воинствующего безбожия, даже в страшные 30-е годы будет посещать храм. Со временем Гумилев приведет к вере своих учеников и многих друзей. Из воспоминаний Льва Гумилева. Помню себя в Слепневе. Тепло, сад, собаки, речки, где можно купаться. В Слепневе Ахматова и Лева встретили известие о начале мировой войны. Россия вступит в войну 1 августа 1914 года. Ахматовой дано было предвидеть будущее. Еще 20 июля она записала: «Стало солнце немилостью Божьей, дождик с Пасхи полей не кропил. Приходил одноногий прохожий, и один на дворе говорил: сроки страшные близятся, скоро станет тесно от свежих могил, ждите глада и труса и мора, и затменья небесных светил». Предчувствия сбылись. 21 июля Дмитрия Гумилева призвали из запасов 146-й пехотный Царицынский полк. Николай, освобожденный от военной службы медицинской комиссией еще в 1907 году, начал хлопотать о призыве в армию. Решил пойти добровольцем, как тогда говорили, охотником. Из записной книжки Анны Ахматовой: «Вечером вся жизнь вдребезги». Недоумевающий Лева повторял: «Баба Анна пачет, мама пачет, тетя Хуха пачет». И завыли бабы по деревне. Примечание. Тетя Хуха имеется в виду тетя Шура, Александра Степановна Сверчкова. Николай и Дмитрий Гумилевы и Николай Сверчков ушли на фронт. Долетают редко вести к нашему крыльцу. Подарили белый крестик твоему отцу. Было горе, будет горе, горю нет конца. Да хранит святой Егорий твоего отца. Между тем, с начала войны дворянская идиллия Слепнева постепенно разрушалась. Имение уже не давало прежнего дохода. Весной 1916-го дом в Царском Селе пришлось продать. Правда, наступающий 1917 год встречали еще по старинке. На Рождество приехала Ахматова. Все как-то сдвинулось в XIX век, чуть не в пушкинское время. Сани, валенки, медвежьи полости, огромные полушубки, звенящая тишина, сугробы, алмазные снега. Но уже несколько месяцев спустя жить в Слепневе станет опасно. Весной и летом 1917 года дворянские усадьбы горели по всей России. Революция разбудила вековую ненависть к помещикам. Мемуаристы и тверские экскурсоводы утверждают, будто бы крестьяне плакали, когда добрая барыня Анна Ивановна уезжала из Слепнева в Бежецк. Реальную картину событий, развернувшихся в тех краях, да и по всей России, оставила нам Анна Ахматова. Из писем Анны Ахматовой к Михаилу Лозинскому, июль 1917 года. Мужики клянутся, что дом наш на их костях стоит. Выкосили наш луг, а когда для разбора этого дела приехало начальство из города, они слезно просили: «Матушка-барыня, простите, уж это последний раз». Тоже социалисты. Вообще тьма кромешная царит в умах. Приехать в Петербург тоже хочется, и в Аполлоне побывать.
Но крестьяне обещали уничтожить Слепневскую усадьбу 6 августа, потому что это местный праздник, и к ним приедут гости. Недурной способ занимать гостей. Усадьбу тогда не уничтожили. Но как-то летом 1917-го в парк пришел слепневский мужик Михаил Зубов и прямо на глазах Анны Ивановны начал рубить березу. После этого случая она решила уехать. Осенью 1917 года Гумилёвы покидали Слепнево, уезжали на 2 подводах. Лёва не понимал, что происходит. Небольшое путешествие его только развлекало. Анна Ивановна еще раз оглянулась на оставленный, еще не разоренный дом, где прошла почти вся ее жизнь. О чем она тогда подумала? Догадывалась ли, что самые страшные потери ждут ее впереди? Последней уезжала Александра Степановна Сверчкова. Крестьяне позволили ей забрать библиотеку, часть мебели и половину запасов хлеба. По воспоминаниям жительницы села Приваловой, после отъезда хозяев мужики Зубарев и Соболев взломали замок, вошли в барский дом и взяли оставшиеся там вещи. Слепневский дом, задуманный и построенный на долгую счастливую жизнь, еще много лет будет служить людям. Там устроят начальную школу. В середине 30-х годов, когда детей в селе останется мало, дом разберут и перенесут в соседнее село Градницы. В нем будет 8-летняя школа, а позднее сельская библиотека и музей. В Петрограде. В Бежецке семья Гумилевых обосновалась осенью 1917-го, а год спустя, в самом конце августа 18-го, Анна Ивановна с внуком приехали в голодный Петроград. Из автобиографической прозы Ахматовой. Сыпняк, голод, расстрелы, темнота в квартирах, сырые дрова, опухшие до неузнаваемости люди. В гостином дворе можно было собрать большой букет полевых цветов. Николай Степанович решил, в трудное время надо держаться всем вместе. В мае 1918-го Николай Гумилев поселился в квартире издателя и редактора журнала «Аполлон» Сергея Маковского по улице Ивановской, дом 20/65, угол Николаевской, в квартире 15. Хозяин еще весной 1917-го уехал в Крым и оставил квартиру Аполлону. Анна Ивановна с Левой поселились там в конце августа, а Дмитрий Гумилев с женой в сентябре. Главным добытчиком в семье был Николай Степанович. Дмитрий Гумилев в Первую мировую войну дослужился до поручика, был награжден 4 боевыми орденами, получил тяжелую контузию, после которой остался инвалидом. Медицинская комиссия признала 80% потери трудоспособности. Дмитрий переживет брата только на 3 года. Умрет в нищете в городе Режица в 1924 году. По другим данным, в 1922. Николай Степанович читал лекции в Институте живого слова, состоял в редколлегии издательства «Всемирная литература», переводил европейских поэтов для этого издательства, вел занятия в нескольких поэтических студиях, в том числе в студии Балтфлота. Деньги тогда обесценились, платили чаще всего продуктами. Из воспоминаний Корнея Чуковского. С утра мы с Николаем Степановичем выходили на промысел с пустыми кульками и склянками. Гумилев видел даже какую-то прелесть в роли конквистадора, выходящего всякий день за добычей. Николай Степанович удивлял знакомых жизнелюбием, жизнестойкостью, а главное, необходимыми для выживания в это голодное и холодное время ловкостью и сноровкой. Мускулы у него были железные. В этом я не раз убеждался, любуясь, с каким профессиональным искусством действует он тупым топором, рубя на топливо уцелевший каким-нибудь чудом деревянный забор, вспоминает Чуковский. Однажды после лекций
Чуковский и Гумилев везли на санках мешки с мукой. Они увлеклись спором о ненавистных Гумилеву символистах и не заметили, как вор срезал прикрученные к санкам мешки. Чуковский был в отчаянии, а Гумилев, не теряя ни секунды на вздохи и жалобы, сорвался с места и с каким-то диким и воинственным криком ринулся преследовать вора. Несмотря на все усилия, прокормить семью и согреть огромную сырую квартиру было очень трудно. Побывавшему на Ивановской Владиславу Ходосевичу квартира с чужой мебелью показалась очень неуютной, зато он оставил портретную зарисовку 6-летнего Левы. Из боковой двери выскочил тощенький бледный мальчик, такой же длиннолицый, как Гумилев, в запачканной косоворотке и валенках. На голове у него была уланская каска, он размахивал игрушечной сабелькой и что-то кричал. Эту сабельку и барабан упоминают многие мемуаристы. Отец и сын продолжали играть в войну, несмотря на занятость Николая Степановича. Отец читал сыну стихи. Многие Лева запомнил тогда с отцовского голоса, в том числе и поэму «Миг», посвященную ему отцом. К Рождеству Николай Степанович совершил почти невозможное. Достал пушистую новогоднюю елку. Пригласили гостей. Для них приготовили угощения и детские книжки. На этой елке побывали Коля и Лида Чуковские. 15-летнего Колю игры малышей не интересовали, но его поразило, что в комнате было тепло, сверкала разукрашенная елка, в камине пылали настоящие дрова. Вокруг елки бегал и прыгал 7-летний Лева. Николай Степанович поглядывал на него с нежностью. В теплые дни отец и сын гуляли по городу. После тихого царского села и провинциального Бежецка Петроград ошеломил Леву. Каналы, дворцы, мосты, трамваи. Трамвай Лева увидел впервые в жизни. Он всю дорогу смотрел, не отрываясь в окно, и вдруг спрашивает: «Папа, ведь они все завидуют мне, правда? Они идут, а я еду», — рассказывал Николай Степанович Ирине Адоевцевой. Иногда Гумилев, отправляясь по своим литературным делам, брал сына с собой. Лева не был избалованным, не мешал взрослым, пока они разговаривали. Таким его запомнила Лида Чуковская. Левушка, Гумилевушка, мальчик с золотыми волосами, кудрявый, у нас в столовой сам с собой играл в индейцев, прыгая с подоконника на диван. Весной 1919 года Николай Степанович водил Леву к Ахматовой. Она тогда жила в квартире востоковеда Шилейко во флигеле Шереметьевского дворца. К этому времени сам Лев Николаевич будет относить первое увлечение историей. Слушая разговоры взрослых, Лева обратился к Владимиру Казимировичу: «Научите меня по-вавилонски». «Маленький Левка бредил Гильгамешем», — говорил Шилейко. Лев Николаевич вспоминал, как бабушка читала ему «Илиаду». Возможно, Гомера ему читал и отец. «Илиада» была настольной книгой Николая Степановича. Получается, увлечение историей Льва Гумилева начинается с Гомера и Гильгамеша. Почему бы и нет? В конце концов, это тоже история, пусть и сильно мифологизированная. В 30-е годы Гумилев будет рассказывать Руфе Зерновой, будто бы он еще в возрасте 4-6 лет просил у отца толстые и сложные книги по истории. Когда девушка усомнилась, неужели 4-летний малыш может прочитать толстую книгу, Лев самодовольно усмехнулся, прочел и все понял. 4 апреля 1919 года семья переехала на улицу Преображенскую, дом 5/7, квартира 2. Здесь 14 апреля родилась дочь Николая Степановича и Анны Николаевны Энгельгард в замужестве Гумилевой, Елена. Летом Анна Ивановна, Анна Николаевна и дети уехали в Бежецк. Николай Степанович на день-два, но довольно часто ездил навестить семью. Левушка водит гулять Леночку, как взрослый, оберегает ее
и держит ее за ручку. Смешно на них смотреть, такие милые, и оба мои дети. Левушка весь в меня, не только лицом, но такой же смелый, самолюбивый, как я в детстве. Всегда хочет быть первым, и чтобы ему завидовали, рассказывал Гумилев Адоевцевой. В последний раз отец и сын виделись в Бежецке в мае 1921 года. Тогда Николай Степанович забрал в Петроград жену и дочь. Лева и Лена встретятся в Ленинграде только в марте 1928 года. Из записей Павла Лукницкого. Лена не узнала брата, но когда ей сказали, очень обрадовалась. Трогательно болтала с ним в течение часа, показывала ему книжки, игрушки. 11 марта 1938 сотрудник внутренней тюрьмы НКВД со слов арестованного Гумилева заполнял анкету. Там, в частности, записано: Гумилева Елена Николаевна, 18, учащаяся, улица Бассейнова, так в тексте, примечание автора, улица Некрасова, точного адреса не знает. В самом ли деле не знал или просто пытался отвести беду от сестры? Конечно, второе. Гумилев вспоминал, что не раз встречался с Леночкой, когда уже окончательно обосновался в Ленинграде. Более того, изредка заходил к ней в гости. Мы были в самых дружеских отношениях, хотя встречались, естественно, редко. Она была много моложе меня. Родственников у Льва Николаевича было немного, но он их ценил, дорожил связью с ними. Он легко оставлял друзей и возлюбленных, но до конца дней поддерживал отношения с Орестом Высоцким, своим единокровным братом. В конце 30-х годов актриса и художница О.А. Гильдебранд Арбенина встретила на улице свою бывшую гимназическую подругу Аню Энгельгард, в то время уже вдову Гумилева, с дочкой Леночкой, высокой, белокурой, с размытыми бледно-голубыми косящими глазами, акварельной, хорошенькой дочкой Гумилева. Скромная и стеснительная, Елена Гумилева перед войной работала в кукольном театре. Она умерла от истощения 25 июня 1942 года в блокадном Ленинграде. Незадолго перед этим она потеряла свои хлебные карточки. Еще раньше, в апреле, от голода умерла Анна Николаевна Энгельгард. Бежецк. Бежецк расположен в 130 километрах к северо-востоку от Твери, на правом берегу реки Мологи, при впадении в нее реки Остричины. Город очень старый, он возник еще в XIII веке. До второй половины XVIII века назывался Городецко. Хотя к концу XIX века в городе работали 26 небольших заводов, главным образом по обработке льна, а также свечные, кожевенные, маслобойные, винокуренные. Реки еще были чистыми, а городские окрестности славились густыми зарослями малины. Куст малины в серебряном поле украшает герб Бежецка. Там белые церкви и звонкий светящийся лед. С этой ахматовской строчки начинаются теперь все рассказы о Бежецке. В городе было 13 церквей, в том числе и очень старые, Воздвиженская и Введенская, обе XVII века. И город был полон веселым рождественским звоном. Лёва успел еще застать и неразрушенные церкви, и колокольный звон. От церквей пошли названия многих улиц: Рождественская, Воздвиженская, Введенская. Центр Бежецка украшали купеческие особнячки, двухэтажные, каменные, с портиками, эркерами и даже кариатидами. Город был чистым, зеленым, уютным. Гумилевы сняли квартиру у Знаменской на Рождественской улице, 68/14. Дом был двухэтажным, деревянным на каменном фундаменте.
Очень скоро улицу переименуют в Гражданскую. Современное название — Чудово. Сначала Гумилевы вместе с родственниками, Кузьмиными-Караваевыми, снимали весь второй этаж. Когда Караваевы уехали, у Гумилевых осталось 3 комнаты. Потом началось уплотнение. В конце концов, Анна Ивановна и Александра Степановна остались в одной угловой комнате. К этому времени Лёва уже уехал в Ленинград. Когда и как в Бежецке узнали о гибели Николая Гумилева? В записках Павла Лукницкого сохранилось очень странное свидетельство. В Бежецке ни Анна Ивановна, ни Лёва не знают о смерти Николая Степановича. У них существует мнение, что он сейчас в Африке, на Мадагаскаре. Когда Лёва ленится, ему говорят: «А что ты папе покажешь, когда он вернется?» Но Лев Николаевич утверждал совсем другое. «Конечно, я узнал о гибели отца сразу. Очень плакала моя бабушка, и такое было беспокойство дома. Прямо мне ничего не говорили, но через какое-то короткое время из отрывочных, скрываемых от меня разговоров я обо всем догадался». Самым убедительным представляется свидетельство Сверчковой. Александра Степановна писала, что о гибели брата узнала из газет. Советские газеты читали все грамотные люди, так что утаить известие о расстреле участника контрреволюционного заговора было просто невозможно. Но некоторое, очень недолгое время могли скрывать от Лёвы. Другое дело, что Анну Ивановну, по свидетельству Сверчковой, кто-то уверил, что Николай Степанович не такой человек, чтобы так просто погибнуть, что ему удалось бежать, и он, разумеется, при помощи своих друзей и почитателей проберется в свою любимую Африку. Эта надежда не покидала ее до смерти. Анне Ивановне особенно трудно было принять новую жизнь и новую власть, которую она не простила гибель сына. Среди ее знакомых преобладали люди из бывших: священник отец Иоанн Постников, учитель Переслегин. И восприятие времени у нее было дореволюционным. В письмах к Ахматовой она датирует события по церковному календарю: на Страстной, на 3-й день Пасхи, на 6-й день поста. Анна Ивановна с недоверием относилась даже к достижениям советской власти, к бесплатному образованию и медицине. «Доктор и лекарства у нас бесплатные. Вероятно, на этом основании мы все и хвораем». В то же время она понимала, что Леве придется жить при большевиках. Анна Ивановна просила Ахматову выправить Леве метрику. Если он записан сын дворянина, то похлопочи, попроси, чтобы заменили и написали «сын гражданина» или «студента», иначе и в будущем это закроет ему двери в высшее заведение. Анна Ивановна сделала для внука все, что было в ее силах. Но жизнь младшего Гумилева наладится слишком поздно придут к нему слава и успех. Анна Ивановна умрет в 1942 году в Бежецке, так и не дождавшись возвращения внука из лагеря. Все годы жизни в Бежецке рядом с Левой была Александра Степановна Сверчкова, тетя Шура. Ее образ в биографической и мемуарной литературе создан прежде всего усилиями Павла Лукницкого, а Павел Николаевич находился под влиянием Анны Ахматовой. Он совершенно принял ее сторону. Анна Андреевна Александру Сверчкову откровенно не любила. Это была упорная и совершенно иррациональная неприязнь. Из записей Павла Лукницкого. А.А. расстроена. Ей грустно, что такой эгоистичный и с такими мещанскими взглядами на жизнь человек, как А.С. Сверчкова, воспитывает Леву. А.А. опасается, что влияние Сверчковой на Леву может ему повредить. А.С. Сверчкова. Лживая, лицемерная, тщеславная, глупая и корыстная женщина.
Ее влияние, несомненно, исключительно вредно. Страшно и больно, что такой человек, как А.С. Сверчкова, находится в непосредственной смежности с Левушкой и старается на него влиять. Авторитет великого поэта любую ложь превращает в истину. Но справедлив ли суровый приговор Ахматовой и Лукницкого? Александра Сверчкова прожила жизнь долгую и тяжелую. Годы жизни 1869-1952. В раннем детстве она потеряла мать, умершую от чахотки, воспитывалась в пансионе для благородных девиц. В 32 года осталась вдовой с 8-летним сыном и 6-летней дочерью. В ноябре 1918-го в 22 года умерла ее дочь Маруся. В марте 1919-го умер 25-летний сын Николай. Он ушел на мировую войну вольно определяющимся, был тяжело контужен, отравлен газами. Лева заменил ей сына. Сверчкова даже хотела его усыновить, дать свою фамилию. Льву Сверчкову было бы намного легче поступить в университет. Фамилия Сверчков не привлекла бы внимания следователя, оперуполномоченного, заведующего спецчастью. После гибели Николая Степановича скромное жалование тети Шуры, 62 рубля, учительницы начальных классов железнодорожной школы Бежецка, было основным источником существования всей семьи. Еще каждый месяц посылала 25 рублей Ахматова из своей пенсии. Но пенсию иногда задерживали. Выручал огород. Он находился за городом, отнимал много времени и сил. У себя в Бежецкой школе Сверчкова ставила музыкальные спектакли и сама сочиняла пьесы для детей. Однажды Александра Степановна написала революционную пьесу для детей и привезла ее в Ленинград, решила показать Ахматовой. Мы не знаем, хороша ли была пьеса, скорее всего, нет. Но в желании посоветоваться с Ахматовой нет ничего предосудительного. Все-таки они были свойственники. Настоящее представление разыгралось в Фонтанном доме. Анна Андреевна пробовала воспротивиться, знакомиться с творчеством Сверчковой. Это было выше ее сил. Но Сверчкова не сдавалась. Тогда Ахматова призвала на помощь верного Лукницкого. Тот явился незамедлительно по телефонному звонку и увел Сверчкову. Вспомним бессмертную чеховскую драму. Антон Павлович просто оправдывает убийство графомана. Вот она, ненависть таланта к посредственности. Литературный талант не связан с душевными свойствами человека. Недавно опубликованные письма Сверчковой к Ольге Николаевне Высоцкой совершенно разрушают образ, созданный Ахматовой и Лукницким. Перед читателем появляется добрая и бескорыстная женщина. Из письма Александры Сверчковой к Ольге Высоцкой от 8 марта 1946 года. «Дорогая моя, я очень рада нашему с вами не только знакомству, но и родству. Вы моя невестка, и Орик мой племянник, такой же, как и Лева, только Леву я воспитала, а Орика неожиданно нашла. Примечание. Орест Николаевич Высоцкий, сын Николая Гумилева и Ольги Высоцкой. Нас всех соединяет любовь к брату, моему любимому брату, который был для меня и учителем, и другом. Ей 76 лет, она совершенно одинока. Она ничего не просит у племянника, не попрекает, напротив, только сочувствует ему. Милый мой мальчик, воображаю, как много приходится ему заниматься, чтобы сдать государственный экзамен, как он, бедный, устал после всего пережитого и только что вернувшись с фронта. Я рада, что вы послали ему деньги, а я ничем, к сожалению, помочь ему не могу. И эту женщину Лукницкий с Ахматовой упрекали в корыстолюбии. Письма Сверчковой отправлены до Ждановского постановления, Ахматова еще в славе, ее печатают газеты, литературные журналы. Сверчкова все это знает,
но даже не пытается воспользоваться родством с известным человеком. Ей, тщеславной и корыстной, даже в голову не приходит такое. С Анной Андреевной я никогда близка не была. Она слишком велика для меня и недоступна. Лев Гумилев до поры до времени писал Сверчковой. Она сожалела, что пишет он мало, очень кратко, но тут же и оправдывала его. Конечно, все это глупости, пережиток старины, есть ли ему время писать старой тетке. Старая тетка воспитывала Леву с 6 до 17 лет, до самого его отъезда в Ленинград. За это время Ахматова лишь дважды навестила Леву в Бежецке, на Рождество 1921 года и летом 1925. Последний визит не был долгим. У Анны Ахматовой и Николая Пунина были так называемые разговорные книжки, где они по очереди делали записи. Из разговорной книжки 21 июля 1925 года. «Завтра утром уезжаю в Бежецк. Когда меня здесь не будет, пусть и тебе не приходят дурные мысли. Ты знаешь, как всегда горька мне разлука с тобой». Из Бежецка Ахматова вернулась уже 26 июля. Я даже комментировать это не решаюсь, пусть родственники сами выясняют отношения. Анна Ивановна Гумилева никогда не жаловалась, что Ахматова не навещала Леву. Зато Инна Эразмовна Горенко мягко упрекала дочь. 15 октября 1924 года она пишет Ахматовой из поселка Деражня Подольской губернии, где жила у сестры. «Спасибо, Анечка, за обещание приехать сюда, но, извини, детка, совсем ему не верю. Если в Бежецк ты подолгу не можешь собраться, то тем паче в такую глушь не заедешь». Она предлагает дочери на Пасху съездить в Бежецк вместе, повидать Левушку. Поездка не состоялась. Возможно, просто не нашли денег. Инна Эразмовна вместе с сестрой Анной Эразмовной жили почти без средств, натуральным хозяйством. К тому же сестры были не молоды. Тем не менее бабушка старалась порадовать внука, отправляла небольшие посылки. Из письма Инны Эразмовны Горенко Анне Ахматовой 5 сентября 1925 года. «Дорогая моя детка, поздравляю тебя, Анечка, с днем рождения Левушки. Дай Бог ему здоровья и сил для учения». Послала ему вареных в сахаре груш, сушеных вишен и черешен. Не знаю, будет ли доволен. Ахматова в письмах к матери все больше рассказывала о себе. Осень я провела в Царском, много гуляла в парке, чудесно отдохнула. Возможно, после Рождества опять поеду туда на всю зиму. Лева писал мне, что получил твое письмо и орешки. Эгоцентризм гения, сосредоточенность Ахматовой на себе отмечали ее современники. Из дневника Корнея Чуковского 24 декабря 1921 года. Я впервые увидел, как неистово, беспросветно, всепоглощающе она любит себя, носит себя повсюду, только и думает о себе, и других слушает только из вежливости. Взаимное непонимание, отчуждение матери и сына намечается уже в 20-е годы. Тогда Лева очень любил мать, нуждался в ее ласке, в заботе. Он ждал ее, каждый раз просил приехать хотя бы на Пасху и на Рождество. В холодности Ахматовой он винил только себя. Из письма Левы Гумилева Павлу Лукницкому, конец 1925 года. «Мама мне не писала с моего приезда. Верно, я что-нибудь сболтнул, и она во мне разочаровалась. Почтительность удивительная для 13-летнего подростка».